замена колеса, или как снять колесо и поменять его на скутере МТ-14 250. Итак, как заменить колесо? Для этого нам понадобится отвертка, чтобы выкрутить накладку декоративную. Откручиваем 5 саморезов. И снимаем накладку. Далее при помощи ключа откручиваем гайку. Снимаем шайбу. Немного приподнимаем и снимаем само колесо. Здесь присутствует на колесе шпонка. Она может выпасть, но ее нужно будет потом поставить обратно. Вот именно так выглядит шпонка. Помещаем ее наверх, фиксируем колесо, вставляем шпонку. После чего одеваем колесо обратно. Колесо у нас установлено. Ставим шайбу. Ставим гайку. Можно пройтись с фиксатором резьбы, либо же лаком для ногтей, либо же заменить гайку ввиду износа фиксаторного кольца пластикового, если вы это делаете уже не первый раз. Затягиваем, проверяем, чтобы не было люфта. Далее одеваем накладку и после этого закручиваем саморезы декоративной накладки. Вот и все.